Информация в трехмерном виде, колоссальная база интерактивных карт, комплекс разнообразных услуг по мониторингу транспорта, связи, образовательная и консалтинговая информация и многое другое для совершенствования управленческой и административной работы. Универсальный комплекс передовых космических технологий теперь сконцентрирован в Центре космических услуг Брянской области, открывшемся по адресу Станки Димитрова, 45. Фактически наведение порядка в базах данных. Эти базы данных мы кладем на карты и на космоснимки, на электронные. Мы их привязываем в пространстве и времени с помощью системы ГЛОНАСС, и мы их представляем в трехмерном визе. Причем представляем на геопортале как для узкого руководства, так и для всего населения. Все программное обеспечение разработано в системе Роскосмоса специалистами научно-практической корпорации «Рекод», название которой расшифровывается как «Результаты космической деятельности». С его помощью можно отслеживать перемещение грузов, пассажиров, в реальном времени контролировать соблюдение заданных маршрутов, оперативно оповещать о возникновении нештатных ситуаций. Владение богатой информационной базой о жизнедеятельности региона позволит органам власти более маневренно предпринимать важные шаги для решения тех или иных стратегических задач. Внедрение центра космической Услуг, в общем-то, идет по программе президента Российской Федерации и по нашей областной программе, одобренной губернатором Дениным Николаем Васильевичем. В развитии этих идей значит, будет реализован комплекс мер, которые позволят решить ряд прикладных задач, в частности, мониторинг транспорта, состояние дорог, мостов, развитие земель, сельского хозяйства, производства. Центр, разместившийся на втором этаже здания филиала РГТУ, открыт для самых различных структур, желающих получить или передать необходимые данные с использованием геоинформационных систем. Здесь будут работать как органы государственной власти, так и коммерческие предприятия, которые желают провести презентационные какие-то работы, учебные материалы, если необходимо поработать, также, возможно, и другие структуры. Это рассчитано на пользователей, чтобы прийти. Необходимо провести видеоконференцию, допустим, с другими городами, еще с чем-то. Пожалуйста, вы приходите, садитесь в этот зал, заказывайте. И можете всегда работать. Глобальная база данных о регионе еще будет дорабатываться. В структуру портала попадут подробные сведения, начиная от транспортных сетей, состояний улиц и дорог до трехмерной визуализации лесов, полей и рек. В наполнении нового портала смогут принять участие представители всех ведомств и структур, а также отдельные пользователи. Еще один центр космических услуг будет создан на базе Брянского технологического университета. Специалисты научно-производственной корпорации и Брянского центра космических услуг подробно разъяснили все плюсы работы с новым порталом главам областного центра и районов руководителем департаментов профильных комитетов александра седачева дмитрий комаров события брянск